Все. Началось. Какой-то сейчас включаем. Нет. Другой? Угу. Ну все, может начать. Здравствуйте, уважаемые коллеги! Мы рады приветствовать вас на нашем вебинаре, который посвящен теме гражданско-патриотическое воспитание в условиях современного образовательного пространства. Разрешите, мы представимся. Мы являемся сотрудниками Центра развития общего образования, социализации и воспитания личности. И меня зовут Ванда Цветановна Попова. И хочу представить вам нашу коллегу Екатерину Михайловну Михайлову, которая сейчас начнет наш семинар своим выступлением, который посвящен теме «Национальные базовые ценности». Затем мы с вами рассмотрим вопросы, связанные непосредственно с понятием патриотизм, что лежит в основе нашей воспитательной деятельности. Также мы с вами познакомимся с рядом программ, над которыми работали наши сотрудники Института развития образования в рамках патриотического воспитания. И надеюсь, что подведем итоги, сделаем некоторые выводы. Тот материал, с которым мы с вами будем знакомиться, он будет у нас также на нашей панели, которая будет посвящена видеозале и теме нашего семинара. И эти материалы можно будет воспользоваться, и можно будет их потом себе взять. Ну и желаю нам всем плодотворного сотрудничества. И, пожалуйста, Екатерина Михайловна. Спасибо большое, Ванда Цветановна. Я вас всех приветствую. Всякий раз рада, что в наши программы, предметы и модули включается такая тема, как нормативно-правовое сопровождение того или иного предмета или сферы деятельности. Ведь действительно, если задуматься, то любая сфера деятельности в нашей жизни, она так или иначе регламентирована. И регламентирована, безусловно, нормативно-правовыми актами. Безусловно, каждый из нас знает, что образование всегда являлось стратегическим вопросом развития государства. Если мы обратимся к понятию слова «образование», кстати, данное в Федеральном законе об образовании, мы также увидим, что образование является единым целенаправленным процессом воспитания и обучения. Но что же закладывается в такое понятие, как воспитание? Если мы обратимся к федеральному образовательному государственному стандарту, в данном случае основного общего образования, то мы увидим, что он предусматривает приобщение наших обучающихся к национальным базовым ценностям. Но всякий раз, когда мы встречаемся с нашими педагогами на курсах повышения квалификации, в аудитории на данный вопрос мало кто может ответить, каким же национальным базовым ценностям нам необходимо приобщать подрастающее поколение. И ответа мы не получаем не потому, что мы не знаем национальные базовые ценности, а потому что мы их просто, можно сказать, не определяем как национальные базовые ценности в силу причин, о которых я расскажу далее. Итак, национальные базовые ценности, которых, к сожалению, мы не увидим в нормативно-правовых актах федерального уровня на данный момент, но они разработаны в соответствии с концепцией духовно-нравственного развития и воспитания личности гражданина России. Данная концепция была разработана в 2009 году. Положения данной концепции также были включены в ФГОС, Федеральный государственный образовательный стандарт и Федеральный закон об образовании. И что же предусматривает концепция в отношении национальных базовых ценностей? Действительно, это основные моральные ценности, приоритетные нравственные установки, существующие в культурных, семейных, социально-исторических, религиозных традициях многонационального народа Российской Федерации, передаваемые от поколения в поколение и обеспечивающие успешное развитие страны в современных условиях. Таким образом, мы видим, что национальные базовые ценности – это совокупность тех традиций, тех норм и установок, которые делают нас народом, которые делают нас сильным народом, единым целым, которые дают тот посыл к воспитанию, который так нам сейчас необходим, особенно в кризисные условия развития государства. Об этом можно много говорить, но мы перейдем к существу нашего вопроса. Итак, сформулируем национальные базовые ценности. Безусловно, прежде всего выделяется такая национальная базовая ценность, как патриотизм, социальная солидарность,
гражданственность, семья, труд и творчество, наука, традиционные российские религии, искусство, литература России, природа и человечество. И если мы взглянем на все эти национальные базовые ценности, то мы видим, что так или иначе они пронизывают нашу сферу воспитания, да, в области образования. Развиваются классы кадетские, разрабатываются программы гражданско-патриотического воспитания. Так или иначе, и родительская общественность, и сами педагоги говорят о том, что необходимо заново ввести в курсы образования вопросы семейного воспитания. Не говоря уже, конечно, о приобщении нашего подрастающего поколения к труду. Ну, проблем, конечно, здесь немало. Почему же они возникают? Необходимо, конечно же, обратиться к тому вопросу, который определяет все наши национальные, который определяет нашу действительность. Мы говорим о Конституции. Наша Конституция провозглашает единственную ценность – человек, его права и свободы. Именно они являются высшей ценностью. Как нам известно, что все нормативные акты принимаются в соответствии с Конституцией. И, видимо, принятие вот этой концепции, о которой говорилось выше, именно принятие тех норм, которые включены в Федеральный государственный образовательный стандарт и Федеральный закон об образовании, является той попыткой возрождения и той попыткой приобщить наших детей к тому, чего, к сожалению, мы так или иначе начинаем терять. Поэтому просим обратить ваше внимание вот на эту закономерность, причину того, почему порой наши педагоги действительно не могут ответить на такой элементарный вопрос. Что же такое национальная базовая ценность? И, конечно же, воспитательная функция не может быть реализована полным образом без приобщения к национальным базовым ценностям. И формулировка упирается просто в отсутствие в нашей стране идеологии. Но мы не говорим о том, что нам необходимо возвращаться к идеологии, которая была у нас до этого, да, до 1993 года. Но вместе с тем, если мы проанализируем развитие нашего государства, то мы увидим, что до 1917 года у нас был идеал, воспитательный идеал. И в рамках, и если его назвать, в рамках существования нашего государства как светского, да, то есть возможность исповедовать ту или иную религию, да, свободу выбора, свободу совести и вероисповедания, то мы можем сказать о том, что до 1917 года идеалом в нашем государстве был никто иной, как Иисус Христос. Если мы говорим после 1917 года до 1993 года, в советский период, государство отказалось от Бога, и на место Бога у нас была поставлена справедливость. Но так или иначе образовательным, то есть воспитательным идеалом был выскочило слово, не могу вспомнить. Был наш... Да. Просто другим словом. Воспитательным идеалом советский период был... Идея коммунизма. Не идея коммунизма, я пытаюсь... Пионер, дорогие мои друзья. Представляете, насколько мы уже отошли от этой идеологии, что вот слово забылось пионер. Так вот, был пионер. То есть тот воспитательный идеал, обладающий совокупностью положительных качеств, трудолюбивый, помогающий ближнему, да, осуществляющий в том или ином смысле, но служение, уважающий старшего. То есть вся та совокупность, которая делает нашего ребенка личностью, да, стремление к чему-то лучшему, к чему-то прекрасному, к так называемому идеалу. И что мы видим после 1993 года? Действительно, идеал у нас, он отсутствует. А так как Конституция тоже предусматривает отсутствие какой-либо идеологии, то есть право выбора на свободу совести и вероисповедания, то есть все это связано между собой, мы понимаем, что именно отсутствие идеологии, отсутствие идеала не позволяет нам вот двигать всю вот эту мощную систему, которая вот была действительно
принято в уклад в советский период и до 2017 года. Но как же нам быть в этой ситуации? Если мы опять обратимся к концепции воспитания, которая указывалась выше, то мы увидим, что она предусматривает воспитательный идеал. Если вы откроете документ, который также мы можем прикрепить после нашего вебинара, то мы увидим, что воспитательным идеалом является высоконравственный человек, воспринимающий судьбу Отечества как свою личную. Казалось бы, такие простые слова, но так или иначе они отражают тот идеал, который на данный момент возможен в нашей действительности, который может помочь нам в нашей деятельности по работе с подрастающим поколением в области гражданско-патриотического воспитания. Просим вас обратить внимание на эти документы, пользоваться ими при разработке программ, при работе с родителями, при проведении классных часов, неурочной деятельности и, конечно же, во всей сфере, которая позволит нам сформировать человека полноценного, воспринимающего судьбу Отечества как свою личную. На данный момент, конечно же, мы говорим также о приобщении к общепризнанным принципам и нормам международного права. Но это действительно вопрос очень серьезный, и для него необходимо выделить отдельное время для раскрытия. Вместе с тем, хотелось бы отметить, что действительно международные нормы и права и общепризнанные принципы международные, они находятся в приоритете над отечественным правом. Здесь тоже, конечно же, есть много вопросов, но, повторюсь, эти вопросы необходимо рассматривать отдельно, наверное, вне нашей сегодняшней встречи. Но на данный момент я бы хотела заключить свое выступление, закончив эту фразу, закончив свое выступление таким выражением, что, конечно же, приобщение к национальным ценностям в концепции воспитательной необходимо понимать такую, как сказать, базис, что я делаю то или иное действие, да, обучающийся совершает, не потому, что он по-другому, не потому, что он боится это сделать, или что его постигнет наказание за то, что он сделает не так. Да? Отличие приобщения к национальным ценностям и воспринятия судьбы Отечества как своей личной, то есть достижение этого идеала, что я поступаю так, потому что я поступить иначе не могу, потому что иначе я пойду на сделку с совестью. И вот это моментальный выбор сделки с совестью, он, конечно же, не может не воспитываться, он не может воспитаться без приобщения к национальным базовым ценностям. Допустим, та же литература. Вся классическая литература, ну не вся, но большинство произведений говорит именно о выборе совести. И выбор этот происходит порой, это доли секунды. Да? И порой даже человек сам недоумевает, почему он сделал этот выбор, почему он защитил, хотя у него наперед не было преимущества, почему он сделал нравственный выбор в ту сторону, которая будет ему в минус, но он так по-другому поступить не может иначе. Да? То есть вот она, золотая фраза, которая нам необходимо, чтобы в голове всегда у нас держалась. Я поступаю так, потому что иначе я поступить не могу. Заканчивая свое выступление, я хотела бы процитировать словами Петра Аркадьевича Столыпина. «Народы забывают иногда свои национальные задачи, но такие народы гибнут и превращаются в назем, удобрение, на котором вырастают и крепнут другие, более сильные народы». Эту фразу тоже, конечно же, можно использовать при подготовке к различным мероприятиям, но так или иначе нам необходимо помнить свои национальные задачи. И помнить и не забывать национальные базовые ценности, которые будут служить нам в помощь при общении наших детей, воспитании их и формировании полноценной личности. Спасибо вам. Если у вас возникнут вопросы относительно моего выступления, вы тоже можете их задавать в режиме онлайн. Вместе с тем, вот все документы, на которые я ссылаюсь, я также могу разместить, прикрепив к нашему видеовебинару. А сейчас я передаю слово Поповой Ванде Цветановне с выступлением. Спасибо, Екатерина Михайловна. Сейчас я тоже открою свою презентацию. Наверное,
должна здесь ставить. Ты хочешь, да? Мгм. Итак, тема у нас гражданско-патриотическое воспитание в условиях современного образовательного пространства. Екатерина Михайловна осветила этот вопрос с точки зрения правовой, нормативно-правовой основы этой деятельности. Мне бы хотелось обратить ваше внимание на непосредственно нашу специфику образовательного пространства, а конкретно на деятельность тех специалистов в области воспитания, которые напрямую связаны с этим направлением. А это наши уважаемые коллеги, это педагоги-организаторы, это организаторы внеурочной деятельности, это классные руководители, это наши заместители директоров по воспитательной работе, конечно, прежде всего это от них зависит, вот именно тут сознательность в той или иной степени, с какой относятся другие педагоги к этой проблеме. Ну и мы с вами еще должны будем сегодня непосредственно разобрать вопросы, которые связаны с проблемой именно введения тех форм гражданско-патриотического воспитания, которые смогли бы сформировать именно гражданскую позицию и ответственность. Вот чего нам сегодня не хватает. Вот гражданская позиция – это значит я первый, но я первый в хорошем деле, а моя гражданская ответственность – это ответственность прежде всего за общее дело. Мы часть коллектива, а значит наше «я», оно только в контексте общего. И наше общее достояние мы понимаем именно как возможность сплотиться, возможность стать единым коллективом. И гражданско-патриотическое воспитание, оно как раз осуществляет именно, направлено на ту деятельность, которая бы сплотила коллектив. Я хотела бы остановиться на некоторых таких вот позициях, которые принципиально являются важными. В условиях многонациональной и поликонфессиональной России осознание важности формирования патриотического сознания у подрастающего поколения на государственном и региональном уровне имеет особую значимость. Необходимость формирования патриотического сознания у подрастающего поколения вытекает из самой сути процесса модернизации образования. Екатерина Михайловна остановилась на некоторых нормативных документах. Я обращаю ваше внимание еще на один документ. В государственной программе Российской Федерации развития образования на период 2020 года сказано: для развития механизмов позитивной социализации подрастающего поколения будут развиваться новые, отвечающие изменившимся социокультурным условиям модели и программы формирования гражданских установок и социальных компетенций детей. Проводится модернизация системы дополнительного образования, летнего отдыха и занятости. Будут формироваться системы поддержки масштабных общественных просветительских проектов с использованием современных медийных инструментов. В государственной политике в сфере общего образования и дополнительного образования детей до 2020 года должен сохраняться приоритет нравственного и гражданского воспитания подрастающего поколения. Его реализация будет обеспечиваться через введение соответствующих элементов федеральных государственных образовательных стандартов, развитие практик социального проектирования, добровольческой деятельности на базе школ и организаций дополнительного образования детей, современные программы социализации детей в каникулярный период. Единой целью воспитательного влияния на ребенка является достижение современного воспитательного идеала. Об этом сегодня тоже уже было сказано. Формирование базовых национальных ценностей, воспитание личности. В последние годы слово «патриотизм» очень часто встречается в общественных дискуссиях. И понятно, роль и значение патриотизма возрастает в переломные периоды истории, когда общественное развитие требует повышенного напряжения сил его граждан, их единства и сплоченности. Следующий слайд, который характеризует, опять же, понятие патриотизм, и с чем мы его сопоставляем. Патриотизм, как известно, это не только любовь к родине, но и уважение к своему государству, к нации, к президенту, как гаранту, к армии, как защитнице. В толковом словаре русского языка Ожегова патриотизм определяется как преданность и любовь к своему отечеству, к своему народу. В словаре живого великорусского языка далее написано: патриот – любитель отечества, ревнитель о благе его. Патриотизм – это ревностное, деятельностное отношение к родине,
стремление что-то сделать для ее блага, для ее процветания. Термин «патриотизм», как известно, происходит от греческого «патрис», что в переводе означает «земля отцов», «место рода», «родину». В историческом плане это одно из самых изначальных, базовых, имеющих корни на уровне подсознательного чувств. Оно зарождалось в глубокой древности, как следствие привязанности человека к своей земле, обитанию, к укладу жизни, к традициям и верованиям. Это чувство закреплялось веками особенного существования народов друг от друга. Патриотизм – это исторически сложившаяся, развивающаяся категория социальной педагогики, отражающая устойчивое положительное отношение людей к своему Отечеству, проявляющаяся в деятельности на его благо, в реализации которого с единых позиций участвуют и государство, и общество. Президентом Российской Федерации сегодня на разных мероприятиях, выступлениях отражены основные идеи. В ежегодном послании Федеральному собранию Российской Федерации было отмечено: у нас есть долгосрочная повестка – это сбережение нации. Воспитание детей, раскрытие их талантов – это то, что определяет силу и будущее любой страны, в том числе и нашей. В настоящее время стране нужна общая, объединяющая идея, и она уже есть. У нас нет никакой и не может быть другой объединяющей идеи, кроме идеи патриотизма. Патриотизм, как объединяющая идея, является для нас базовой. Патриотизм – это и есть национальная идея, которая объединяет страну. Актуальными для российского образования остаются слова выдающегося русского мыслителя-правоведа, философа Ивана Ильина. Государственное и политическое обновление может прийти только из глубины правосознания и человеческого сердца. Истинный патриотизм всегда есть единство духовности, гражданственности, социальной активности человека, является действенной побудительной силой и реализуется в деятельности личности на благо Отечества. Принимая во внимание патриотизм, мы определяем патриотическое воспитание как управляемый, скоординированный, совместный процесс деятельности государственных, общественных организаций по формированию детей и молодежи высокого патриотического долга, сознания, готовности к выполнению задач по обеспечению защиты Отечества и его национальных интересов. Гражданско-патриотическое воспитание является базовой составляющей патриотического воспитания граждан. Кроме гражданской обязанности служить Отечеству, есть еще различных много обстоятельств. История России большей частью не история мирового развития культуры, общественных и государственных структур, а история войн и вооруженных конфликтов. При этом основой содержания патриотического воспитания является формирование и развитие у подрастающего поколения важных качеств – это любви, уважения к законности, правопорядку, ответственности за выполнение долга, обязанности по защите Отечества. В настоящее время в России выделяют 5 моделей патриотического воспитания, которые встречаются как с чистым, так и в смешанном вариантах. Первая модель – это предметно-тематическая, основанная на изучении предметов, содержание которых специально направлено на освоение основ научных знаний в сфере политологии, прав человека, обществознания, граждановедения, истории. Межпредметная модель, которая включает совокупность воспитательных приемов и методов, объединенных общей ценностной направленностью воспитательной работы. Институционная модель представляет собой доминирование в жизни образовательного учреждения, общественного самоуправления, придающего ему статус центра общественных и культурных связей. Проектная модель, связанная с разработкой и реализацией различных проектов общественно-политической и патриотической направленности. Об этой модели мы сегодня поговорим более детально. Диссеминационная, представляющая собой внедрение готовых разработок, сценариев, творческих дел, обеспечивающих результативность воспитательной работы по проблемам развития патриотической грамотности, формированию патриотической позиции учащихся. Проектирование содержания образования направлено на обеспечение нескольких объективных педагогических условий, создание которых в любой организации является обязательным. Это первое – выбор системообразующей воспитательной идеи, она становится содержанием образования. Оптимальное сочетание федерального компонента и компонента образовательной организации, профессионально ориентирующего и учитывающего интересы учащегося.
преемственность в развитии идеи и содержания, сочетание различных видов деятельности, досуговой деятельности и других видов, интеграция общего и дополнительного образования, формирование системы сопровождения в процесс образования и социализации. Мы, конечно же, говорим сегодня, вспоминаем, не можем не говорить и об указе президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина от 2015 года о создании общероссийской общественно-государственной детско-юношеской организации «Российское движение школьников». В основе ее деятельности предусмотрен системный подход к формированию гражданской позиции, создание необходимых условий для становления его личности как гражданина России. Одно из направлений российского движения школьника является направление юнармия. И широкое распространение получает в последнее время организация профильных военно-патриотических спортивных лагерей для подростков, в которых ребята знакомятся с армейской жизнью, с требованиями общевоинских уставов, занимаются по некоторым разделам боевой и тактической подготовки, получая знания, умения, определенные навыки, необходимые для будущих солдат. И армия перестает казаться для них чем-то неведомым и страшным. Деятельность учащихся осуществляется на учебных занятиях военно-патриотических объединений, военно-спортивных слетах, экскурсиях, в рамках походов по родному краю, проведении зимних и летних профильных лагерей патриотической направленности, организации поисковых экспедиций. Сегодня также очень широко распространяется кадетское образование, которое играет ведущую роль в формировании нравственных основ гражданской позиции каждого учащегося, через реализацию основных подходов к организации, основанную на интеграции учебного и воспитательного процесса. Организация и проведение образовательного процесса в рамках российского движения школьника используются теоретические знания. Это, конечно же, различные формы преподнесения теоретического знания через беседу, диспуты, тренинги, дебаты, встречи, творческие вечера, практические занятия, семинары, экскурсии с наглядными пособиями, макетами, оружием, техникой, тренировочные занятия, тактические учения на местности, приключенческие, познавательно-интеллектуальные, спортивно-военные, полигонные игры, марш-броски. Комплекс комбинированных форм, праздники, палаточные лагеря, учебно-полевые сборы, походы, семинары, соревнования. Для учащихся важно, самое главное, это проявить себя, свою позицию, почувствовать, что такое чувство патриотизма, что значит прежде всего быть достойным гражданином своей страны, хорошо учиться, быть готовым к выполнению конституционного долга и обязанностей в российских вооруженных силах. Самое главное, чтобы это была личная позиция, чтобы это не было, ну так скажем, по принуждению, чтобы человек понимал меру ответственности и обязанности за то, чтобы нам всем здесь хорошо в этой стране жилось. А для этого нужно прикладывать каждому свои усилия и понимать, что такое служение. Патриотизм не заложен в генах, это не природное, а социальное качество, и поэтому оно не наследуется, а формируется. Следовательно, необходима организация целенаправленной работы по формированию и тренировке навыков патриотического поведения. Необходимо увлечь учащихся примерами отечественной истории, напомнить, какой была преданность Родине, воинскому долгу в царской России в годы советской власти. Определяющими символами тех эпох были самоотверженность, мужество, храбрость наших соотечественников. Стремлением воспитать учащихся патриотами должно подкрепляться обучением общественно полезному делу, защите Отечества. Следующее, конечно, на чем я хотела бы остановиться, это и программа государственная «Патриотическое воспитание граждан Российской Федерации». И мы еще также рассматриваем патриотизм с точки зрения возвышенного чувства, незаменимой ценности, источника мотивов социальной деятельности, наиболее полно проявляющейся в личности, в социальной группе, достигшей высшего уровня духовно-нравственного и культурного развития. Истинный, духовный, в своей основе патриотизм предполагает бескорыстное, беззаветное, вплоть до самопожертвования служение Отечеству. Отечество, как и мать, Родина, они слова, и эти слова становятся святыми только тогда, когда ты понимаешь, что Родину и Отечество
ты не выбираешь, так же, как и своих родителей. В практике современного образовательного пространства у нас есть несколько направлений в системе патриотического воспитания. Автор данной классификации Вырщиков. И вот здесь вы видите все направления обозначены. Что же они означают? То, что духовно-нравственное направление гражданско-патриотического, может быть, даже можно рассмотреть, что именно духовно-нравственное, оно включает в себя патриотическое. А в данной вот классификации духовно-нравственное одно из компонентов системы патриотического. Что же оно предполагает? Предусматривает осознание учащимися высшей ценности, идеалов, ориентиров, значимых процессов, явлений реальной жизни, способность руководствоваться ими в качестве определяющих принципов, повышение культуры и образования, осознание идеи, во имя которой проявляется именно готовность к достойному служению Отечеству. И достойному служению Отечеству не только мальчиков, как будущих защитников, но и девочек, потому что каждая женщина, мать, она тоже служит своему Отечеству. Каждая женщина, труженица, она служит своему Отечеству на работе. Мы иногда на рабочем месте, как на боевом посту, служим тем идеям, тем идеалам, которые для нас важны и с которыми мы беззаветно преданы. И, конечно же, нам очень важно вот эту свою позицию каким-то образом проявлять, чтобы она проявлялась и распространялась, поднимать дух, поднимать чувства, поднимать меру ответственности и чувства от патриотизма, связывать с понятием служения. Историко-краеведческое направление, оно связано прежде всего с историко-культурными корнями. И вот к сопричастности к прошлому, осознание неповторимости Отечества, его судьбы, неразрывности с ней, гордости, изучение многовековой истории, места и роли России в мировом историческом процессе. Гражданско-патриотическое воспитание, направление деятельности, формирует в личности те черты, которые позволяют ему быть активным участником общественной жизни, воспитание правовой культуры, законопослушности, нравственности, культуры языковой, политических, правовых событий, именно умение правильно давать оценки этим процессам, гражданской позиции, постоянную готовность к бескорыстному служению народу, выполнением конституционного долга. Социально-патриотическое направление – это активизация межпоколенной культурной преемственности, формирование жизненной позиции, чувство солидарности, чувство сострадания к пожилым людям. Военно-патриотическое связано с активизацией деятельности по формированию культурной исторической преемственности, именно связано со служением Отечества, со служением в армии. Героико-патриотическая ориентация процесса воспитания на пропаганду героических профессий, героев страны, выдающихся личностей, знаменательных дат отечественной истории. Спортивно-патриотическое направление способствует формированию воспитания работоспособного человека, выносливого, с развитыми морально-волевыми качествами, сила, ловкость, выносливость, состязательность, формирование в процессе занятий физической культуры, служение Отечеству и готовность к защите Родины. Система воспитательной работы по данному направлению – это одно из средств профилактики заболеваний, укрепления здоровья, блокировки негативных и вредных привычек. Анализ современной практики, которая у нас и сегодня имеется очень хорошо представлена в различных образовательных учреждениях нашей республики Коми, показывает, что все-таки занимаются различными государственными направлениями, в большей степени образовательные учреждения. И тем не менее, хотелось бы отметить, что гражданско-патриотическое воспитание, оно должно быть скоординировано, и работа не должна быть разрознена, фрагментарна. Часто отсутствует понимание, каким образом проводимые мероприятия отражаются на формировании личности. И понятие патриотизма очень часто замещается национальной и религиозной нетерпимостью. А на основе современного идеала базовых ценностей мы можем сформулировать все-таки цель патриотического воспитания и цель
у нас самого развития образовательного пространства. Основная цель – это создание условий для формирования значимых морально-психологических качеств и установок школьников, готовности к их активному проявлению в различных сферах жизни. Задачи с учетом цели являются такие: обеспечение именно межведомственного подхода, расширение круга субъектов воспитательной деятельности, достижение нового уровня взаимодействия по проблемам патриотизма, восстановление ответственности и активной роли родителей в воспитании детей и формировании гражданской позиции и ответственности. Следующее, хотелось бы о чем остановиться, это не только, наверное, анализ практики нам показывает положительный пример, но существует и ряд проблем. И наша задача, вот о которых я уже сказала, это обеспечение именно межведомственного подхода и расширение круга субъектов воспитательной деятельности, а также все-таки привлечение родителей. Ну и следующий важный момент, на котором бы я хотела остановиться, это формы. Они сегодня, я уже частично о них говорила, но это и у нас еще и появились такие формы, как веб-квесты, приключенческая игра, один из основных жанров игр путешествий, требующих от участников решения умственных задач, принятия решения для прохождения игры. Это деловые игры, имитационные игры, отражающие жизнь общества, имитирующие реальные социальные отношения. Следующее – это методическое обеспечение патриотического воспитания. Что здесь, о чем следует поговорить? Ну, во-первых, это продолжить необходимо совершенствование нормативно-правовой и организационно-методической базы, шире привлекать к участию в патриотическом воспитании научные учреждения, общественные организации, объединения, отдельных граждан, активных граждан, повышать качество патриотического воспитания в образовательных учреждениях, можно даже превратить их в центры патриотического воспитания, проводить научно обоснованную организаторскую и пропагандистскую деятельность с целью развития патриотизма как стержневой духовной составляющей России. Системой мер по развитию научно-теоретических и методических основ предусматривается продолжение исследований в сфере патриотического воспитания, разработка методических рекомендаций по проблемам формирования личности, разработка комплекса учебных программ и методик, то, над чем мы работали весь прошлый год с нашими коллегами, разработка форм, методов и средств именно детально, подробно, понятно, то, как мы работаем и с педагогами нашими на курсах, чтобы каждая форма была принята и понята. Разработка модели различных основных направлений деятельности и ее апробация. Изучение и обобщение передового опыта в области патриотического воспитания. Сегодня эта работа уже ведется. У нас есть действительно уникальный опыт. Участники, они и участвуют в конкурсах, и выступают на конференциях. Мы знаем уже по опыту, что позитивная у нас такая есть практика работы, как выездные семинары. Мы на базе образовательных организаций институт уже провел ряд мероприятий. Система мер по информационному обеспечению предусматривается создание условий для более широкого участия средств массовой информации в пропаганде патриотизма. На сегодняшний день все-таки у нас очень много негативной информации, средства массовой информации нам предлагают. Мы сегодня некую альтернативу даем. У нас есть очень хорошая методическая копилка, с которой мы знакомим педагогов на курсах и передаем ее. И каждый раз стараемся показать именно, что необходимо нашим детям сегодня. Какое кино, доброе кино, связанное с патриотическими чувствами. Также издаются пособия, и необходимо продолжить эту работу. Именно как использовать государственную символику России, символы субъектов Российской Федерации. Создание условий для расширения выпуска полиграфической продукции с изображением символов. Продукции, которая могла бы помочь также и распространена быть в учреждениях культуры, в воинских частях, в общественных организациях, объединениях, патриотических клубах. Дальше. Проведение всероссийских конкурсов, семинаров, конференций, то, о чем я уже сказала. Организация изучения в образовательных учреждениях
именно новых форм работы, которые бы связаны были не только с организацией массовых мероприятий, но и конкретной индивидуальной и групповой работой с конкретным ребенком. Информационное обеспечение и подготовка организаторов патриотического воспитания по вопросам использования символики. Итак, из всего вышесказанного вытекает, что патриотизм является нравственной основой жизнеспособности любого государства, и особенно для нас это важно в России, и выступает в качестве важного внутреннего мобилизующего ресурса развития общества, активной гражданской позиции, готовности к самоотверженному служению своему Отечеству. Патриотизм как социальное явление – это цементирующая основа существования и развития любой нации и государственности. В патриотизме гармонично сочетаются лучшие традиции народа. Патриотизм неразрывно связан с интернационализмом, чужд национализму, сепаратизму и космополизму. Патриотизм – это особая направленность самореализации социального поведения граждан, предусматривает приоритет общественных и государственных начал, устремлений и выступающих как высший смысл жизни и деятельности личности всех социальных групп и слоев общества. Одной из важнейших задач современной школы это является формирование понятия «Родина». И мы предлагаем включить в содержание ваших воспитательных программ как одна из составляющих это тематические блоки, которые могут быть разработаны с учащимися по разным направлениям деятельности. И все они будут служить достижению одной цели – формирования гражданской ответственности и позиции. Здесь вы видите на этом слайде, как могут звучать эти смысловые составляющие. Я гражданин, мой родной край, я окружающая среда, я и культура. Также здесь разбито на более конкретную тематику, которую может выбрать для себя ребенок в качестве исследования, в качестве доклада, в качестве презентации. И здесь мы предлагаем также такие ключевые моменты для формирования проектов, как направление «Я и семья», «Я и закон», «Я и здоровый образ жизни». И я уже говорю о том, что очень важной ключевой задачей это является образ Родины. Оно включает в себя многообразие социальных и природных факторов, которые объединяются понятием «семья», «деревня», «город». По мере своего развития ребенок постепенно осознает свою принадлежность к семье, коллективу, класса, школы, к своему народу. Мы не воспитаем любовь к родине, не пробудив у ребенка любви к деревьям, к цветам, к тишине отчего дома. Нам не воспитать любовь к народу, не воспитав любви к окружающим людям, сверстникам, взрослым. Любовь и преданность Родине начинается с признательности матери, окружающим людям, учителям, с ощущением сердечного тепла, которой окружен ребенок, с переживанием красоты родных мест. Следующий слайд. Слова Константина Дмитриевича Ушинского. Наше Отечество, наша Родина, Матушка Россия. Отечество мы зовем Россию, потому что в ней жили испокон веку отцы и деды наши. Родина ее зовут, потому что в ней родились мы. В ней говорят родным языком. И все в ней для нас родное. А матерью, потому что она нас кормила нас своим хлебом, споила своими водами, выучила языку, как мать. Она защищает и бережет нас от всяких врагов. Одна из составляющих работы по патриотическому воспитанию – это еще и работа, связанная с краеведением. Краеведение является одним из патриотических направлений. Вершиной патриотизма конкретного человека – это осознание себя как человека культуры, гражданина и патриота. Как невозможно научить любви к родителям одними призывами, также невозможно воспитать гражданина из школьника, изучавшего большую родину, только по книгам. Патриотизм воспитывается в постоянном общении с природой, в широком знакомстве с условиями жизни народа, с традициями, с культурой. И такое общение, как при систематической краеведческой деятельности, должно осуществляться непрерывно в урочной и в неурочной деятельности школьников.
Какие мероприятия проводятся в Коми-Республиканском институте развития образования по патриотическому воспитанию? В 2015 и по настоящее время мы организуем именно методическое сопровождение мероприятий, посвященных Дням славянской письменности и культуры. Республиканские стефановские образовательные детские и юношеские чтения, ежегодные международные образовательные рождественские чтения, организация и проведение молодежного социокультурного форума «Вера, надежда, любовь». Научно-методическое сопровождение, оно было посвящено 70-летию, и, конечно же, в этот год все хорошие традиции, которые были приняты, они не должны уходить в забвение. И мы обязательно должны этот опыт передавать не только в какую-то юбилейную дату, но и распространять ее всегда. Фестиваль педагогических идей в области патриотического воспитания, реализация мероприятий программы «Годы патриотизма». Все эти мероприятия, которые непосредственно вызвали высокий интерес и некую такой вот, может быть, представление опыта и практик, которые очень важны сегодня современным педагогам и руководителям. Наши сотрудники, я, Татьяна Сергеевна Кальницкая, принимали участие в республиканском конкурсе учебных и методических материалов в помощь педагогам, организаторам туристско-краеведческой и экскурсионной деятельности с обучающимися. Этот конкурс был осуществлен в республике. На республиканском уровне в разных номинациях программа «Достойно служить Отечеству» заняла первое место. Также УМК к этой программе было в номинации «Методические рекомендации по организации воспитательного процесса в дополнительном образовании». Завоевав первое место, была направлена на всероссийский конкурс в связи с отбором работ и вышла в финал по итогам этого конкурса. И, конечно, мне бы хотелось какие-то ключевые моменты, может быть, на что обратить внимание. Конечно, будет публикация, мы этот опыт постараемся распространять. Если у нас получится, мы выпустим отдельный сборник, методическое пособие, которое будет направлено на то, чтобы с этим опытом ознакомились педагоги. И сегодня вот тот материал, который представлен в том текстовом документе, который на вебинаре, мы здесь попытались показать часть тех практикоориентированных форм работы, которые можно использовать современным педагогам. Здесь вы найдете анкету изучения эффективности курса занятий по патриотическому воспитанию. Автор этой анкеты Ольга Дубова. Она к нам приезжала в Институт развития образования. На республиканском уровне были проведены различные мероприятия. И УМК, который нам Ольга Дубова оставила, мы, конечно, на наших курсах повышения квалификации всегда используем. И тот инструментарий, который представлен в методическом пособии «Честь имею», он является уникальным просто материалом, который помогает обеспечить эту деятельность, сделать ее осмысленной и ценностно значимой. В этой анкете есть определенная анкета, и каждая анкета, она является материалом для беседы. То есть это не анкета, которую мы приняли, общепринятая анкета, которая заполняется на бумаге. То есть эта анкета, она в рамках классных часов проводится. И после того, когда мы вводим какие-то понятия, вот это на этапе рефлексии дети, уже осмыслив какие-то нравственные ценности и понятия, они отвечают уже на вопросы. Здесь вы эти вопросы зачитывать я не буду, они перед вами, но каждый вопрос имеет личностно значимый смысл для ребенка. Также в пособии представлены методические рекомендации для педагогов, как поясняющие наиболее важные темы, связанные с общественно-государственной подготовкой учащихся.
что такое государственная символика, почему невозможно воспитать у детей достоинство и уверенность в себе без уважения к истории своего Отечества. Даются материалы для мини-викторины на знание символов Российской Федерации. И даются цитаты сразу же на осмысление чувства Родины для каждого ребенка. Также здесь мы используем авторов, таких как Паустовский, Сухомлинский, кого мы считаем действительно патриотами. Следующее, это у нас ценностное отношение вырабатывается благодаря использованию материала по краеведению. Это викторина о знании истории Коми-края, это знание символов Республики Коми. Также мы говорим о проектной деятельности. А проектная деятельность, она связана с диагностированием результатов деятельности совместной. И у нас есть критериальная основа. Сегодня мы уже предлагаем педагогам именно бальную систему, чтобы каждый элемент деятельности, он был отражен в конкретном содержании и уже в конкретной рефлексии деятельности. Также предлагается в этом учебно-методическом пособии методика Лоссуэла как форма, возможная для использования в практике при разработке проектов. Чаще всего мы все-таки будем говорить о социальных проектах. Также одна из форм проектной деятельности – это в конце представление своего портфолио достижений. Очень много различных, вы знаете, форм портфолио, мы предлагаем определенную методику. Также у нас диагностическая карта предлагается оценки проектных умений школьников, тоже по критериям и по баллам. Такой вот, можно сказать, универсальный вариант, который может быть использован в процессе подведения уже итогов. Дальше у нас в нашем пособии представлена структура оформления социального проекта. Ну, она, наверное, общепринята, распространенная. Здесь идет принцип рабочей тетради. Каждый ребенок может эту рабочую тетрадь для своего портфолио заполнить самостоятельно, индивидуально. Здесь все идеи проектной деятельности обоснованы. И также даются вопросы для обсуждения с учащимися среднего и старшего звена, именно уже с точки зрения опыта, который получен, приобретен в процессе этических диалогов, проектной деятельности, исследовательской деятельности, такой формы работы, как дебаты, и мастерская ценностных ориентаций, она также может быть на осмысление понятия и ценности, и другие воспитательные педагогические технологии, о которых, конечно, эта тема является отдельного разговора, и мы сейчас не ставим перед собой задачу разговаривать о каждой технологии подробно, но у каждого из вас есть свой ориентир в практике, и каждый для себя берет именно ту технологию, которая уже отработана, действует, работает и дает результат. Вы сегодня видите, что в данной методике представлены именно конкретные фамилии героев России. Они являются по национальности, где-то кто-то грузин, кто-то азербайджанец, но тем не менее, вот эта наша национальная идея объединиться, как во время, наверное, Советского Союза, у нас идея интернационализма, и у нас есть только у нашей страны уникальный опыт сотрудничества, содружества именно всех народностей, всех культур в единое целое пространство. И только сегодня у нас появилось понятие вот этого национального именно шовинизма, терроризма. В истории Отечества России мы давно не сталкивались с этими проблемами, потому что идеи патриотизма, они передавались именно в стенах образовательной организации и с молоком матери, и не было этих проблем. Сегодня, к сожалению, у нас эти проблемы и противоречия есть, и мы сегодня все-таки рассматриваем систему образования
именно при содействии тех нормативных документов, которые уже нам предлагает государство. И у нас есть нормативно-правовая база, на которую мы можем опираться и работать в контексте именно государственной политики и в контексте духовно-нравственного воспитания. Именно гражданско-правовое в основе патриотического, и поэтому здесь также в этом документе есть викторина, которая связана с пониманием закона на уровне начального общего образования и на уровне старшей школы. Вот эти две викторины по гражданско-правовой грамотности тоже представлены как один из блоков этого УМК. Ну и в конце это список литературы, который всегда имеет место быть. И вот, завершая, подводя итоги всему сказанному, мне хотелось бы пожелать вам всем уверенности в том, что это дело очень важное, что без него необходимо, без него невозможно следовать тем принципам, которых мы можем гордиться, потому что каждая школа гордится своим образовательным учреждением и традициями. Точно так же мы должны с уверенностью говорить и гордиться своей Родиной, своей родной Россией, своим Отечеством, которое как мать, как колыбель для нас, скормила и споила нас своей родная земля, своими недрами. Я благодарю всех участников нашего вебинара за внимание. Возможно, у вас есть какие-то вопросы, на которые бы я могла сейчас ответить, но вот, к сожалению, я не могу, у меня нет техников, которые бы мне показали, есть ли вопросы. Поэтому, если у вас появится желание, вы можете позвонить и в тот контактный номер телефона, который я вам сейчас здесь в презентации оставила. Также у нас есть портал «Открытое образовательное пространство». Я являюсь ответственным модератором за блок «Дополнительное образование». Там есть моя электронная почта и материалы, которые мы публикуем на сайте института. Благодарю вас, желаю вам успехов и всего хорошего. До свидания. Я слушаю. Я выступала. Да. Хорошо. Позвони.